Это в песне «Лошадки только белогривые». Проявив фантазию, школьники разрисовали символы наступающего года в палитре радуги и использовали большую перемену с пользой, пожелали больших перемен в жизни водителей. Каждая лошадка – обращение, пожелание и поздравление. Владельцы иномарок и железных коней отечественного автопрома, молодые автолюбители и водители в возрасте реагировали по-разному на акцию. Но, прочитав поздравления, улыбались все. Настроение улучшилось. Присоединяемся к поздравлениям и желаем безопасного движения и водителям, и пешеходам. Наталья Пухальская, Александр Кореневский, Анапа регион.